Я любила его любым, добрым, злым, никому не нужным. Я любила его чужим и веселым, не очень грустным. Я любила его всегда, что бы там ни случилось в жизни, за возможность смотреть в глаза и за странные его мысли. Я любила его таким, как другие его не видят. Я любила его своим, не надеясь, что что-то выйдет. Я любила его за то, что проник он мне прямо в душу. Я любила его. Прошло. Почему же еще так нужен?